Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина и наши хлопоты текущей недели. Начну с прилета. Казалось бы, совсем недавно заброшенная хозяином за изгородью на цепи хаска истошно лаяла. Просила чего-то у людей, привлекая внимание к себе лаем. Вы просили спустить с цепи, чтоб бежала по холодку, и ее спустили. Потом мои посыльные ее ловили. В общем и в итоге вы помогли на перелет, и она прилетела в Москву. Вторая собака Белка, у которой хозяин повесился, и она, беременная, рыдала на цепи во дворе, замерзшая, но тоже никто не взял в Якутске ее, ни соседи на цепь, и после стерилизации ехать ей было только в Москву. Обе собаки оказались адекватные, не разочаровывают, дружат с котами, не шумные, не гавкают. Наверное, пережив горе и предательство, такие собаки становятся благодарными. Конечно, это тяжба дополнительная для меня. Но очень рассчитываю, что через 4 месяца они уедут от меня на пристройство. Осталось понять, как выжить эти 4 месяца. Меркуша, на первый. Меркуша. Меркуш тебе. Белочка, отходи в сторону. Давай, Белла. Белочка наша. На. Открывай ротик. Я так долго не могу. На. Тебе. Вот так. На тебе. Опять ты, да? Давай ты. Вот так. Давай, горе. Сейчас они на передержке, и, конечно же, за передержку надо платить 9 тысяч в месяц за каждую, включая корм. Собаки никогда не знали такой жизни, чтобы их любили, за ними ухаживали, заботились. Одна собака-белка робко открывает рот, чтобы лизнуть сметанку, когда угощают вкусняшками. Другая в сторонке стоит пока в шоке. Но ничего, привыкнут, глядя на других. Они еще и скромные оказались. Друзья, кто готов поддержать эту удивительную парочку и стать финкуратором на любую сумму месяца на 4? Друзья, ну и у нас подошло время стерилизации уже подросших собак. Дальше тянуть нельзя, дабы избежать размножения. Чтобы не допустить их беременности и не стерилизовать их потом беременными, надо сделать это сейчас. Это 4 кобелька и 4 девочки, в том числе и прилетевшую недавно мамку щенков Кузю, о которой я вам не раз рассказывала. На это надо порядка 45 тысяч. Друзья, помогите, пожалуйста. Операции начались. Надо за 2 дня оплатить и лучше сделать быстрее, чем потом с осложнениями. Помогите. Очень-очень вас прошу. Сбор на стерилизации. Но начинает просыпаться. Ларсик вот у меня уже просыпается. Мой красавица. Там тоже уже просыпается. И Венечка мой тоже начинает просыпаться. Да, Венечка. Друзья, ну и еще о тех, мимо которых не смогла пройти я, о новорожденных детях. Вот таких, похоже, домашних мамочек выкидывают или на мороз в коробке под дверь веткабинета, вот вам, на усыпление, или в подъезды раскидывают, где их не жалуют там. В одних случаях выкидывают на мороз из подъездов, в других случаях убивают, как произошло на этой неделе в одном подъезде, и я получила много фото с трупами. Поэтому этих мамочек с детками я забрала срочно.
Сегодня под дверь какой-то мальчик подкинул кошку. С какой-то женщиной пришел. Он быстренько коробку на снег выкинул и сам убежал. Но что такое забрать, когда некуда, негде передержать? Это значит поставить коробку или в тамбур, или в туалет, в ванную до самолета ненадолго и быстро, очень срочно искать возможность отправки в Питер или Москву. Главное срочно, потому что каждое утро мое начинается с вопроса, когда самолет, когда заберешь, друзья. Чтобы отправить две семьи, два помета невинных в своем рождении существ по вине человека, надо оплатить дорогу, справки, паспорта, порядка 12 тысяч, и оплатить первый месяц передержки. А так как кошки худые, изможденные, а кормить детей надо, им покупают специальный корм для кормящих, чтобы котят не пришлось потом лечить. Передержки одного помета с кормом стоят 15 тысяч в месяц. Два помета – это 30 тысяч в месяц. Итого 42 тысячи на спасение этих 10 душ. Помогите, друзья, собрать и спасти. До конца спасти этих несчастных маленьких существ.